Olá, bom dia. Доброе утро. Primeiramente, muito obrigado. На самом деле я очень благодарен. É uma alegria para mim estar aqui. Для меня большая радость быть здесь E é uma honra poder conhecer vocês, и иметь возможность познакомиться со всеми вами. que é a minha família aqui na Bielorrússia. И вы, моя семья здесь, в Беларуси. A família de Deus. Семья Божья. Muito obrigado. Bom, Большое спасибо. hoje eu vou falar um pouquinho sobre a história do avivamento. Сегодня я хочу немного поговорить об истории пробуждения. Vai ser mais um momento de motivação И для вас это будет еще один момент мотивации, para você se inspirar na história da igreja, чтобы вы вдохновились на истории церкви нашей, para que vocês vivam um avivamento aqui também. и чтобы в вашей церкви тоже произошло Vou пробуждение. falar alguns avivamentos durante a história И я хочу рассказать о некоторых моментах пробуждения в истории e aquilo que nós estamos vivendo no Brasil. и то, что сейчас происходит в Бразилии. Na Bíblia, nós temos um livro que se chama Atos, depois do livro de João. Qual que é o... Паша, Pasha? Pos- After John. the после Atos. Иоанна какая книга? Деяния. E eu quero que essa pregação seja, o tema será Atos de hoje. Есть книга «Деяния апостолов», и я хочу, чтобы тема нашей сегодняшней проповеди была «Деяния сегодня». Bom, primeiramente, dentro do Atos, que é a história da igreja, Прежде, чем начались «Деяния апостолов», была история церкви. nós temos muitos avivamentos. И произошло достаточно много моментов пробуждения. Mas nós precisamos entender primeiro o que é avivamento. Но сначала нам нужно понять, что же такое пробуждение. E avivamento é um ato de se avivar, tornar vivo. И пробуждение — это процесс оживления, то есть стать живым. Tornar mais vivo, mais ativo. Стать более живым, более активным. Então, avivamento não diz respeito àqueles que estão mortos, И пробуждение не касается тех, кто уже умер, mas àqueles que já estão vivos а тех, которые живы. e precisam se intensificar. И им нужно стать сильнее, более живыми. E espiritualmente falando, aqueles que estão vivos é a igreja. А в духовном смысле живые люди — это церковь. Então, avivamento não fala simplesmente de pessoas se convertendo a Jesus, И aceitando Jesus, пробуждение — это не только о людях, которые приняли Иисуса, mas fala da igreja se tornar quem ela foi chamada para ser. A igreja se tornar но о quem ela том, foi chamada para ser. para ser, Sim. о том, кем должна стать церковь, какое было призвание для нее. Bom, e além disso, nós entendemos que nesse tempo de avivamento, И в то же время мы понимаем, что в это время пробуждения aqueles que estavam cansados são renovados, те, которые устали, обновятся, aqueles que estavam longe de Deus se aproximam dele те, которые отдалились от Бога, снова станут ближе к Нему e entram em contato com o rio de águas vivas. и войдут в живые воды, в реку живой воды. Que é o Espírito Santo de Deus. А это Святой Дух. Bom, primeira coisa que eu quero falar, antes de falar do Brasil, Прежде всего я хочу поговорить о Бразилии. é sobre o avivamento da Rua Azusa. Да, Руа? Rua Azusa, Это пробуждение Руазуза, que fica Ok. ficou nos Estados Unidos, что произошло в Соединенных Штатах, no estado da Califórnia. в штате Калифорния. E, rapidamente, para você entender, И чтобы вы поняли, Charlie Fox abriu uma escola bíblica Чайн Фокс открыл библейскую школу e começou a ministrar o batismo do Espírito Santo nas pessoas. и начал преподавать или объяснять о крещении Духом Святым людям. Por volta do ano 1900. Где-то в 1900 году. E uma das pessoas que participou desses eventos dessa escola И один из людей, которые были в этой школе, foi William Seymour. был Вильям Сейльма. Ele era filho de escravos, de ex-escravos, Он был
сыном рабов. E ele começou a buscar mais a Deus e a buscar o Espírito Santo. И он начал искать Бога и Святого Духа. Ele foi batizado pelo Espírito Santo nessa escola. И он в этой школе был крещен Духом Святым. E depois ele começou a gastar 5 horas por dia buscando a Deus. И с тех пор он начал 5 часов в день посвящать тому, чтобы искать Бога. Durante 2 anos. В течение 2 лет. E depois disso, ele entendeu de Deus que ele precisava se preparar mais ainda. И затем он получил откровение от Бога, что он должен подготовиться еще лучше. Então ele passou a orar 7 horas por dia durante 1 ano e meio. И на протяжении 1,5 лет он молился 7 часов каждый день. Depois desse tempo de preparação, Deus o enviou para a Califórnia. После этого этапа подготовки Бог послал его в Калифорнию. E eles começaram uma reunião И там начали проводить собрания, que depois se tornou a reunião da Rua Azusa. что впоследствии стало собранием Руазуза. E as pessoas falam И люди que рассказывают, что a presença de Deus era tão real naquele local в том месте присутствие Божье было настолько реальным, que milhares de pessoas eram curadas, что миллионы людей получили исцеление, vidas eram transformadas. их жизнь изменилась. Dos episódios, eles ficaram 3 dias e 3 noites gritando e se rendendo na presença de Deus. И один из эпизодов говорит о том, что 3 дня и 3 ночи они находились в присутствии Бога, просто взывая к Нему. Aquela cidade foi transformada. И тот город, конечно, изменился. Aquele estado foi И transformado. весь штат был изменен. E a partir deles, И с них началось, eles influenciaram praticamente toda a igreja mundial. они оказали влияние, можно сказать, на всю мировую церковь. O movimento pentecostal surgiu dali. Там зародилось пятидесятническое движение. E Deus fez grandes coisas naquele lugar. И в том месте Господь сделал большие, великие дела. Outro exemplo são os moravianos, Еще один пример – это Моравьянос. que era a região da Morávia, Это в Моравии регион. que hoje é a República Tcheca. На сегодняшний день это Чешская республика. Eles eram apaixonados por Jesus Они были вдохновлены Иисусом. e eram seguidores de John Rush. И это последователи Джона Rush, Раш, que foi reformador da igreja. который был реформатором церкви. Eles eram tão apaixonados por Jesus Они были настолько вдохновлены Иисусом, que eles passaram 100 anos em oração. что провели 100 anos. Sim. 100 лет подряд они молились. Sim. 24 horas por dia, 24 часа в день, 7 dias por semana, 7 дней в неделю, clamando a Deus pelo avivamento. взывая к Богу о пробуждении. Era uma igreja muito ativa. Это была очень активная церковь. E era uma igreja que fez muito por Jesus. И церковь, которая сделала очень много для Господа. Uma das pessoas que testemunharam a manifestação de Deus através dessa igreja Некоторые, кто есть свидетели, disse que essa igreja fez mais missões говорят, что эта церковь сделала больше, do que todas as igrejas evangélicas em 2 séculos. чем все евангельские церкви на протяжении 2 веков. Outros diziam que mais da metade dos missionários protestantes Другие рассказывали, что более половины протестантских миссионеров, que deixaram a Europa no século XVIII которые в XVIII веке покинули Европу, eram dessa igreja, были именно из этой церкви. porque eles tinham uma mentalidade de avivamento. Потому что у них была ментальность пробуждения. E eles eram tão loucos por Jesus И они настолько сходили с ума по Иисусу, que muitos se vendiam como escravos что некоторые продавались просто как рабы, para irem a locais que o evangelho não poderia chegar чтобы попасть в те места, куда Евангелие не могло попасть. se não fosse dessa forma. И это был единственный путь. E isso testemunha para mim, isso E me mostra И это мне показывает aquilo que nós temos em Gálatas 2:20, o texto que eu te passei no celular. Коринфянам 2,
Gálatas 2:20, Галатам 2:20. Откройте, пожалуйста. que diz assim: Fui crucificado com Cristo. Tá com o celular? Não, sim. Mas na obra. Ok. Fui crucificado com Cristo, assim já não sou eu quem vive, mas Cristo vive em mim. И уже не я, но Христос живет во мне. A vida que agora vivo no corpo, Моя жизнь в этом теле vivo-a pela fé no Filho de Deus, — это жизнь верой в Сына Божьего, que me amou e se entregou por mim. полюбившего меня и отдавшего себя за меня. Eles consideraram a vida deles irrelevante, Они свою жизнь перестали считать значимой, porque o relevante era o reino dos céus crescer. потому что было важно и значимо только, чтобы небеса возвышались. Outro exemplo é a igreja da Coreia do Sul, Еще один пример — это церковь Южной Кореи, que também começou no século XX, século passado. которая тоже, история началась в 20 веке. Eles passavam horas e horas orando juntos, Они молились вместе часами, até que eles se esqueceram de qual igreja eles eram. до тех пор, пока они не забыли вообще, что они за церковь. Se esqueceram que eles eram metodistas ou Они уже pentecostais запутались, они были методистами или пятидесятниками, ou presbiterianos или пресвитерианами. e lembraram que todos eram seguidores de Jesus. Они помнили только о том, что они все последователи Христа. E Deus começou a fazer algo maravilhoso. И Бог начал делать что-то чудесное. E até hoje a igreja lá é influente. И до сих пор церковь там очень влиятельная. Tanto que nós temos uma das maiores igrejas do mundo, se não a maior, Можно сказать, что это самая большая церковь в мире. que tem 1 milhão de membros. 1 миллион членов церкви. Eles oram todos os dias às 4 horas da manhã. Они в 4 утра молятся каждый день. E eles são apaixonados por Jesus. И они любят Бога. Tanto que nos corredores das igrejas, И в коридорах церквей tem avisos dizendo: есть такие, как плакаты, на которых написано: proibido fazer jejum por mais de 40 dias. запрещено брать пост более чем на 4 дня. Eles são muito apaixonados por Jesus Они очень любят Иисуса. e são uma inspiração para nós. И для нас это вдохновение. E por último, eu quero falar sobre o Brasil, И в итоге я хочу поговорить все-таки о Бразилии. especialmente da influência da minha igreja naquilo que é o avivamento no Brasil hoje. Особенно о влиянии той церкви, которая была моей, на пробуждение в Бразилии сегодня. O avivamento no Brasil também começou no século XX, Пробуждение в Бразилии тоже началось в 20 веке, principalmente com a ida de missionários americanos para o país. благодаря тому, что приехали американские миссионеры в страну. Muitos foram enviados por Deus para incendiar a nação. Очень многие были посланы Богом для того, чтобы зажечь нацию. Mas no meio do século, nos anos 50, Но в середине века, в 50-х годах, esse mover de Deus se intensificou. esse Mover de Deus aumentou, intensificou. Sim, a manifestação de Deus. проявление Бога очень сильно усилилось. E também foi assim na minha igreja. И в моей церкви также. Em 1957, В 1956 году abriram a minha igreja em Belo Horizonte, в Бело-Оризонте открылась церковь, no estado de Minas Gerais. в штате Минас-Жерайс. Cerca de 20 pessoas, Quantas? 20, 20 человек saíram da igreja da região do Barro Preto. вышли из района Барро-Прето. Sim, sim. Barro É Preto. português, então não precisa traduzir. Окей. E foram para a região do bairro Lagoinha. И переехали в регион Байро-Лагоинья. E é daí que vem o nome da igreja, И оттуда идет название церкви. Igreja Batista da Lagoinha. Баптистская церковь Лагоинья. E eles chamaram o pastor José Rego, Они позвали пастора Жозе, para liderar a igreja. чтобы он вел церковь. E ele era um homem de Deus. И он был человеком Бога. Quando as pessoas ouviam
a palavra de Deus através da vida dele, Когда люди слушали Слово Божье через его жизнь, havia arrependimento e mudança de vida. было раскаяние, и жизни менялись. E Deus começou a usá-lo de forma sobrenatural para impactar a cidade. И Бог его начал использовать сверхъестественным способом. Ele também era usado por Deus para pregar em todo o país. И Бог использовал его, чтобы проповедовать по всей стране. Nós tivemos alguns tempos difíceis também na igreja. Также были и трудные времена. E um deles foi que colocaram em dúvida o pastoreio dele, Когда поставили под сомнение, может ли он быть пастором, por ser muito pentecostal, потому что он был чересчур пятидесятнический. acreditar nos dons do Espírito Santo. Он верил в дары Духа Святого. E aqueles que fundaram a igreja, И те, которые основали эту церковь, uma parte começou a duvidar da sua liderança, одна часть начала сомневаться, может ли он вести эту церковь. embora a maior parte acreditasse que ele fosse batista. Однако большая часть верила. Mas as pessoas mais influentes não queriam que ele continuasse. Но самые влиятельные люди не хотели, чтобы он продолжал быть во главе этой церкви. E fecharam a igreja. И закрыли просто церковь. Então, muitos foram para outra igreja parceira, В итоге многие люди уехали в другую церковь. que é a terceira igreja batista de Belo Horizonte. Терцера. Terceira. Это была третья баптистская церковь в Бело-Оризонте. E depois disso, eles abriram um outro espaço И открыли новое место, новое помещение для церкви. e começaram novamente. И снова начали все сначала. E convidaram uma pastora americana, uma missionária americana, И пригласили пастора-женщину американскую, que é Rosalie Appleby. Розали Appleby. Эпплби. E ela foi muito usada por Deus para a renovação espiritual no Brasil. И она была действительно очень использована Богом для того, чтобы было возрождение в Бразилии. E o pastor José Rego começou um programa de rádio em Belo Horizonte. Программа de Rádio. Radio. радио. И пастор Жозе открыл радиопрограмму в Бело-Оризонте. E ela ajudou na escolha do nome. И она помогла выбрать название этого канала радио. Renovação Espiritual era o nome do programa. «Духовное обновление» называлась программа. Sim. E ele começou, essa rádio alcançava todo o país. И это радио стало вещание проводить свое по всей стране. Então Deus começou a usar a vida dele para impactar o Brasil, И Бог начал использовать жизнь его, чтобы впечатлять всю Бразилию, para levar o avivamento no país. чтобы провести возрождение страны. E ele começou a ser convidado para pregar nas igrejas. В итоге его начали приглашать в разные церкви, чтобы он проповедовал. E Deus fez algo sobrenatural. И Бог начал делать что-то сверхъестественное. Até que um dia ele foi pregar no Rio de Janeiro И однажды он проповедовал в Рио-де-Жанейро, e muitas pessoas foram cheias do Espírito Santo. и многие люди наполнились Духом Святым, E algumas pessoas da igreja ficaram assustadas, и другие люди в церкви испугались этого. pensaram que era manifestação de emoções Они думали, что это такое проявление эмоций, e não de Deus. а не Бога. Então eles criaram uma convenção, um grupo, И они создали группу, para avaliar aquela situação. чтобы оценить, что же произошло, чтобы оценить эту ситуацию. E depois disso, Затем a Lagoinha foi expulsa da convenção batista no Brasil. церковь Лагоиня была исключена из братства баптистов в Бразилии, Porque acreditava nos dons do Espírito потому Santo. что эта церковь стала верить в дары Духа Святого. E as pessoas ficaram assustadas e com medo. И люди очень сильно испугались. Mas Deus continuou fazendo Но Бог продолжал свою работу e manifestando através da vida dele. и снова использовал для этого жизнь его, Жозе. Até que em 1966 o pastor José Rego ficou doente И в 1966 году пастор Жозе заболел, e ele foi substituído por outro pastor. и его, естественно, заменили другим пастором. Mas no ano seguinte ele retornou Но через год он вернулся e ficou mais um tempo conosco. и еще побыл с нами какое-то время. Mas depois teve que ser substituído novamente. И потом снова его нужно было заменить. E o pastor que o ia substituir teve um acidente de carro. Но тот пастор, который должен был стать на его место, И não- внезапно попал в автомобильную аварию E não pôde estar. и не смог. O nosso atual pastor, o pastor Márcio,
На сегодняшний день пастор Márcio, Масио, tinha 23 anos na época. тогда ему было 23 года. Ele tinha se convertido num dos eventos que o pastor José Rego tinha realizado. Ele tinha aceitado Jesus num dos eventos que o pastor José Rego realizou. Сегодняшний пастор Масио, он принял Иисуса на одном из собраний, которое проводил пастор Жозе. Então, esse pastor substituto colocou o pastor Márcio no lugar dele. И в итоге пастор Масио стал на место пастора Жоана. Com 23, Жозе. sim, com 23 anos, solteiro, Он был не женат, ему было только 23 года. o que era muito difícil de acontecer na igreja da época. И в то время для церкви это было что-то Mas очень ele, сложное, что произошло такое. mas ele começou a pregar Но он начал проповедовать, e Deus começou a usar muito a vida dele. и Бог начал использовать его жизнь. E quando as pessoas foram escolher o pastor, quando as pessoas foram nomear o pastor, a convenção foi nomear um pastor. Но меня Sim, votar, escolher um pastor. escolher. Sim. Когда люди выбирали пастора, Os membros da igreja disseram, olha, não precisa de outro pastor, porque nós já temos o Márcio. нам не нужен никакой другой пастор, у нас есть Масио, Márcio, sim. E a igreja continuou crescendo. а церковь росла. Ele assumiu a igreja com 300 pessoas, От 300 человек. e em 1987 a igreja já tinha 5.000 pessoas. А в 1987 году в церкви уже было, quantas mil? 5.000. 5000 человек. Mas nós tínhamos várias igrejas na região de Belo Horizonte. Но в Бело Оризонте, в этом регионе, было несколько церквей. E ele entendeu de Deus de liberar as igrejas para caminharem sozinhas. Permitir que elas caminhassem sozinhas. Масио. Sim, sim, o Márcio. O И Márcio, Масио, dessa и Масио autonomia. позволил каждой церкви выбрать свой путь, автономию. E ficamos com cerca de 1.200 pessoas. И осталось в этой церкви 1200 человек. Nesse tempo, nós começamos a investir em grupos pequenos, células. Мы начали собираться маленькими группами, Reuniões nas casas das famílias da igreja. стали собираться по домам членов церкви. Grupos informais, Это такие были неформальные группы, onde nós conversamos uns com os outros. где нам было свободно общаться друг с другом. E é mais fácil que os não cristãos recebam Jesus nesses ambientes. И было легче, чтобы люди, которые не знали Христа, принимали Христа в такой обстановке. Embora nós mantemos os nossos cultos no fim de semana. Но по выходным все равно проходили общие собрания. Em 1999, nós já tínhamos cerca de 6.000 pessoas novamente. 99. И в 1999 году снова было около 6000 человек в церкви. E em um evento em 1999 também, В 1999 году на одном из собраний na cidade de Manaus, de onde o Tito nasceu, в городе Манау, где Тито родился, que fica no norte do Brasil, на севере Бразилии, muito longe de Belo Horizonte. очень далеко от Бело Оризонте, Ele fez um voto com Deus, вот uma aliança com Deus, он заключил как договор с Богом, que ele não ia cortar a barba enquanto não houvesse um avivamento na cidade de Belo Horizonte. что он не будет брить бороду до тех пор, пока не будет пробуждения в городе Бело Оризонте. E Deus começou a fazer coisas maravilhosas. И Бог начал делать чудесные вещи. Começou o ministério diante do trono, Началось служение перед троном Иисуса, перед троном, liderado pelos filhos dele, которое вели его сыновья, principalmente a filha mais velha, прежде всего старшая дочь, que é a Ana Paula Valadão. Анна Павловна Володал. E esse movimento, esse ministério de louvor começou a impactar o Brasil. И это служение стало впечатлять Бразилию. E o Brasil todo começou a ser incendiado também através do louvor da Lagoinha. И то, что происходило в Лагоине, очень зажигало всю Бразилию. No início dos anos 2000, pouco tempo depois, Спустя некоторое время, в начале 2000-х годов, a irmã do pastor Márcio Valadão, сестра Масио sim, Володал, a pastora Ângela Valadão пастор Анжела, которую вы все знаете, e seu marido, Ее pastor муж. Paulo, пастор Пауло, abriram o ministério Gideões da oração. начали служение Гедеоны молитвы. E Deus
começou a fazer ainda mais do que já estava И fazendo. Бог начал делать еще более того, что Он уже делал. Deus começou a fazer coisas sobrenaturais por causa da oração. Через молитву Бог стал совершать сверхъестественные какие-то вещи. Embora desde o início da igreja a oração já fosse essencial. С самого начала церковь была это ключевым моментом в этой As pessoas passavam horas молитва была orando. ключевым моментом в этой церкви. E através desse ministério Deus ampliou essa oração. И через это служение Бог распространил молитву Não só na не Lagoinha, только в Лагоине, mas para todo o Brasil но по всей Бразилии e para todo o mundo. и во всем мире. E é por causa desse ministério И по причине этого служения que eu estou falando para vocês я hoje. здесь перед вами. Hoje a nossa igreja tem mais de 100 mil membros em todo o mundo. На сегодняшний день более 100 тысяч людей, члены нашей церкви по всему миру. Mais de 700 igrejas. Quantas? 700 igrejas. 700 церквей. Mais de 20 só em Portugal. И более 20 только в Португалии. 30 em toda a Europa. 30 церквей по Европе. Tudo começou através de 20 pessoas. А все началось с 20 человек. Uma igreja em Belo Horizonte. Маленькой церкви в Бело-Оризонте. Mas por causa de 2 homens. С двух мужчин. всё Claro началось. que tinha toda uma igreja por trás. Конечно, вся большая церковь была за ними. Mas 2 homens com muita unção, Мы-то? poder de Deus, но это были 2 помазанных человека, com muito amor a Deus, которые очень любили Бога que entenderam a importância da oração. и понимали важность молитвы. No Brasil, se você falar de Márcio Valadão, Если вы в Бразилии будете говорить о Масио Валадау, todas as igrejas conhecem. его знают все церкви. É uma referência de sabedoria, Это эталон мудрости, de amor a Deus любви к Богу e de compromisso. и компромисса, преданности. E eu digo que eu não queria ser liderado por qualquer outro pastor Я говорю вам честно, я бы не хотел, чтобы какой-нибудь другой пастор мной no руководил Brasil todo. во всей Бразилии. Sim. E tem uma frase que representa muito a nossa igreja, Есть одна фраза, которая очень хорошо говорит о нашей церкви. a mentalidade que o pastor Márcio implementou na nossa igreja, Это a maneira de pensar que o pastor Márcio colocou na nossa образ мысли, которую пастор передал всей церкви, que é grande para servir e pequena para se importar. Grande para servir, grande para servir. Большой, big to serve, and большой, чтобы служить, и маленький, чтобы... grande para servir, big to serve, to help, И pequeño, to help, to take care, to... много помогать, мало служить. Eu sei que é difícil. Não sei se vocês entenderam. Temos que esforçar-nos muito para servir e pouco para preocupar-nos. No sentido de nós servimos o máximo que nós podemos, Другими словами, мы служим настолько много, насколько мы можем, mas nos importamos nos mínimos detalhes, но nos importamos, nos pequenos detalhes, но мы обращаем внимание на каждую мелочь. com todas as pessoas. И это по отношению к каждому человеку. Ou seja, nos pequenos detalhes, Маленькие nós damos детали. o nosso melhor. Мы даже в самом малом отдаем себя всего. Nós temos mais de 200 ministérios na igreja. У нас более 200 служений Cada ministério tem o seu prédio. и у каждого служения есть свое здание. E nós fazemos trabalhos sociais para И мы falar de Jesus. мы проводим социальные работы везде. Resgatar prostitutas, por exemplo. В том числе мы собираем проституток. Cuidar de idosos abandonados. Мы заботимся о брошенных. Pregar o evangelho nas prisões.
Мы проповедуем Евангелие в тюрьмах e ajudá-los a recuperarem, a retornarem para a sociedade. и помогаем им вернуться в общество. E tantos outros. E muitos outros. И очень много других служений у нас. Mas tudo isso foi entregue por Deus na oração. Но все это, ко всему этому мы пришли через молитву. Todas essas igrejas Все эти церкви, têm duas coisas em comum que eu vou resumir. у всех этих церквей есть общее. Primeiro, elas entenderam a sua identidade como igreja, Во-первых, они поняли свое единство с церковью, que não representavam a elas mesmas, что они представляли не себя, mas representavam a Jesus. а представляют Иисуса. E por isso entregavam tudo que elas podiam entregar. Поэтому они отдавали все, что могли отдавать. Não como para homens, não para homens, mas para Deus. Не как для людей, а как для Бога. Porque Deus merece muito mais. Потому что Бог заслуживает гораздо большего. E eu quero ler texto que diz a respeito dessa identidade da igreja, Я хочу прочитать текст, который говорит об этом. que é 2 Coríntios 5:18 Второе послание Коринфянам, até o versículo 21. стих 18 до 21. 2 Коринфянам 18. 2 Coríntios Вторая глава. 5, Вторая глава. 18 to 21. Espera. 2 Coríntios 5. 2 Коринфянам, 5 глава, 18-21 стих. Okay. Diz assim: Ora, tudo provém de Deus que nos reconciliou consigo mesmo por meio de Cristo А все это от Бога, который примирил нас с собой благодаря Христу e nos deu o ministério da reconciliação, и дал нам служение примирения. a saber que Deus estava em Cristo, То есть Бог через Христа примирил с собой мир, reconciliando consigo o mundo, не вменяя людям их грехов. não imputando aos homens as suas transgressões, e nos confiou a palavra da reconciliação, И Он поручил нам возвещать весть об этом примирении. de sorte que somos embaixadores em nome de Cristo, Итак, мы представители Христа, como se Deus exortasse por nosso intermédio. так как через нас с людьми говорит Бог. Em nome de Cristo, pois, rogamos que vos reconcilieis com Deus. Поэтому мы умоляем вас от имени Христа, примиритесь с Богом. Aquele que não conheceu o pecado, ele o fez pecado por nós, На безгрешного Бог возложил вину за грех людей, para que nele fôssemos feitos justiça de Deus. чтобы в нем мы стали праведными перед Богом. Amém? Essas igrejas todas entenderam que eram e são embaixadores do reino de Deus. Все эти церкви поняли, что они являются посланниками O Бога. embaixador é um representante da nação em outra nação. Посол, посланник – это представитель одной нации перед другой нацией. E ele tem autoridade para falar em nome da nação. И у них есть власть, чтобы говорить от имени нации. Ele representa a nação. Он представляет нацию. E tudo aquilo que ele fala é como se a nação tivesse dito. И все, что говорит он, это словно нация, вся нация говорит об этом. Essas igrejas entenderam И эти церкви поняли, que são embaixadores porque falam pelo reino de Deus. что они послы, посланники, потому что они говорят о Царстве Божьем. Porque tem a autoridade do reino de Deus. У них есть власть Царства Божьего. Mas quando elas falavam e falam, Но когда они говорили и говорят, não falam por elas mesmas, mas falam pelo reino de Deus. они говорят не от себя, а от Царства Божьего. E representam a pessoa de Jesus. И представляют личность Иисуса. Então, assim como Cristo entregou tudo pela sua igreja, И так как Иисус отдал все ради своей церкви, eles entenderam que teriam que entregar tudo pelas pessoas, они поняли, что они тоже должны отдать все ради людей, por amor às pessoas. ради любви к людям. E é por isso que reconheceram que as suas vidas eram irrelevantes, И они приняли то, что их жизни ничего не значит, que o relevante era o evangelho. а то, что значит, это Евангелие. O relevante é a pessoa de Jesus. И личность Иисуса. Consideraram as suas vidas como nada.
Они стали считать свою жизнь незначимой para reconhecer o reino de Deus como tudo. и признавать Царство Бога как все. Você e eu somos representantes do reino de Deus. Вы и я, мы представители Царства Божьего. Nós falamos por Jesus. Мы говорим от имени Иисуса. E quando ele nos reconciliou com Deus, И когда Иисус нас примирил с Богом, nos deu a autoridade dele Он нам дал свою власть, como Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. как Царь царей и Господь господствующих. Nós falamos pelo Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. И мы с вами говорим от имени Царя царей и Господа Nós господствующих. representamos a autoridade máxima no universo. Мы с вами представляем самую большую власть во Вселенной. E ele nos deu a sua autoridade. И Он нам дал свою власть. Amém? Mas o embaixador precisa ter a sua comunicação com o reino que ele representa. Но у посла также должна быть связь с тем царством или с той страной, которую он представляет. Para que tudo aquilo que ele fale esteja de acordo com o que esse reino fala. Для того, чтобы все, что говорит он, было созвучно тому, что говорит его страна, его государство. E é por isso que nós oramos, И поэтому мы молимся. para que estejamos alinhados com o reino dos céus, Нам нужно быть постоянно на связи с Царством Божьим, para que a nossa mentalidade seja a mentalidade dos céus, чтобы наш образ мысли был таким, как думают на небесах, para que a nossa vontade seja a vontade de Deus, чтобы наша воля была волей Бога, para que os nossos sonhos sejam os sonhos de Deus. и наши мечты были мечтами Бога. Mas isso tudo só é possível através da oração. И все это возможно только через молитву. A segunda coisa que eles entenderam И вторая вещь, которую они поняли, é que não basta eu fazer as coisas religiosamente, недостаточно делать все очень так религиозно, porque não importa para Deus a aparência, потому что Бог не смотрит на внешнее. mas importa a intenção do coração. Богу важно намерение сердца. E isso Deus mostra na Bíblia o tempo todo. И об этом говорит Библия в каждом месте. Se eu orar 5 horas por dia, mas com a motivação errada, Если я буду молиться 5 часов в день, но у меня будет неправильная мотивация, eu não alcançarei o mesmo que orando 30 minutos com a motivação я не достигну correta. того же самого, чего я достигну, молясь всего 30 минут, но с правильной мотивацией. A motivação para Deus importa. Мотивация для Бога очень важна. E uma igreja com a motivação correta, Deus faz ela chegar longe. И церковь, у которой будет правильная мотивация, пойдет далеко. Deus mostra isso, por exemplo, a Samuel, Бог это показывает Самуэлю, quando ele foi eleger um rei. когда его выбрали царем. Ele escolheu aquele que parecia ser o mais bonito, o mais forte, o mais bem preparado. Escolheu o quê? O rei, aquele que ele tentou escolher o que parecia ser mais bonito, mais forte e mais preparado. Quando ele foi escolher, был выбран тот, который красивее, который сильнее и более подготовленный. ele foi escolher um rei entre os filhos de Jessé. Среди двух сыновей Хосе были более подготовленных. Так. Ele tentou escolher o filho mais velho e mais bonito, mais forte de Jessé. Он выбрал, да? Он тентул. Try. Он пытался найти постарше, поподготовленнее, покрасивее. Mas Deus disse para ele: Но Бог сказал: eu não olho a aparência, я не смотрю на внешнее, mas eu olho o coração. я смотрю на сердце. Em outro momento, o próprio Jesus diz para as pessoas: А в другом месте сам Иисус говорит людям: eu lhes digo, a lei diz, não adulterarás. A lei diz, não adulterarás. Não durma com outra mulher, além da sua esposa. Закон говорит: не прелюбодействуй. Mas eu digo a vocês Но я вам говорю, que se você pensar em purezas com outra mulher, если вы будете только в мыслях допускать это, você já pecou. вы уже грешники. O que Jesus está ensinando é: Что Иисус, чему нас учит Иисус, это o que para mim importa não é a letra da lei, мне важно не буква закона, a aparência da lei, не внешность, mas o espírito da lei. но дух закона. Aquilo que eu quero ensinar por trás.
То, что я хочу, то, чему я хочу вас научить. Então não importa se você dormiu com outra mulher, Поэтому неважно, спали вы с другой женщиной, mas para mim importa se você pensou impurezas com outra mulher. важно, подумали ли вы об этом. O que Deus está dizendo é, a intenção do coração importa. То, что важно, это намерение сердца. Aquilo que está no seu coração importa para mim. Мне важно то, что в вашем сердце. Eu não quero mudar só a sua aparência, Я не хочу ваших внешних изменений, para você vir para a igreja e parecer santo, чтобы вы приходили в церковь и думали, что вы и казались святыми, para você ser religioso para as pessoas verem. чтобы вы показывали свою религиозность на людях. Mas por meio da oração eu quero mudar o seu coração. Но через молитву я хочу менять ваши сердца. Eu não quero que você venha para a igreja simplesmente para você ser religioso, И не хочу, чтобы вы приходили в церковь только чтобы была наяву ваша религиозность. mas eu quero que o seu coração me ame de verdade Я хочу, чтобы ваше сердце было наполнено правдой, e deseja por mim de verdade. и чтобы оно было наполнено желанием меня на самом деле. Quando nós entendemos essas duas coisas, Когда мы понимаем эти две вещи, quem nós somos em Deus, a nossa identidade como igreja, что мы когда понимаем, кто мы для Бога, e que para Deus importa a intenção, и что для Бога важно наше намерение, aquilo que está no nosso coração, то, что в наших сердцах. de que eu não venho para a igreja para receber aquilo que Deus pode me dar, И я прихожу в церковь не для того только, чтобы получать то, что Бог aquilo que может as мне mãos дать, dele podem me entregar, то, что Его руки могут дать мне, aquilo que ele pode fazer na minha vida, то, что Он может сделать в моей жизни, mas eu venho но я porque eu прихожу, amo потому что я люблю, para ter verdadeiro relacionamento com ele. чтобы у меня с Богом были настоящие отношения. Amém? E me pediram para falar também resumidamente, porque já estamos acabando, И также меня попросили подвести итог sobre formas de alcançar esse relacionamento com Deus. о том, как мы можем достичь таких отношений с Богом. Entendendo essas duas coisas, Понимая эти две вещи, como eu coloco na prática o receber de Deus, receber a palavra de Deus. нужно принимать Слово Божье. Como eu ouço Deus falar comigo, Как Бог говорит со мной. como eu vivo aquilo que Deus tem para mim. Как я живу с тем, что Бог дает мне. Primeiramente, através da Bíblia, В первую очередь, через Библию. que é a palavra de Deus. Это Слово Божье. Deus, ele é muito sábio. Бог очень мудрый. E a Bíblia diz que aquele que é fiel no pouco, ele colocará sobre o muito. Aquele que é fiel no pouco, nas pequenas coisas. И Библия Или говорит о том, что колокаться в если мы верны в малом, мы получим много. Então, se eu quero viver grandes coisas com Deus, Я хочу переживать большие вещи, великие вещи с Богом. eu tenho que ser fiel no pouco que ele tem me dado, Но я для этого должен быть верным в том малом, что Он мне дал. no início que ele tem me dado. В том самом начале, все, что Он мне дал в самом начале. Para eu viver grandes coisas com Deus, Чтобы я пережил большие дела, eu tenho que ser fiel à leitura da Bíblia. Eu tenho que ser fiel à leitura я da должен Bíblia быть верен чтению Библии e obediência à palavra de Deus, и быть послушным Слову Божьему, para que ele possa falar comigo no meu coração. чтобы Он мог общаться со мной в моем сердце. Depois que eu deixo a Bíblia me transformar, Когда я позволю, чтобы Библия меня меняла, e porque eu aceitei Jesus, потому что я принял eu Иисуса, tenho o Espírito Santo, у меня есть Святой Дух, ele vai começar a falar comigo. и Он будет говорить со мной. Primeiramente, através da Bíblia, В первую очередь через Библию. que é o mais importante, И это самое важное. e que sempre vai ser filtro И это будет всегда словно фильтр. para eu entender se Deus está falando comigo das outras formas. Говорит ли Бог со мной какими-то другими способами? Deus fala através de outras pessoas, Потому что Бог может говорить с нами Deus через fala других através de людей, visões, при помощи видений каких-то, Deus fala através de sonhos, или через сны. mas eu sempre tenho que olhar para a Bíblia Но всегда нужно обращаться к Библии. e ver, isso está de acordo com a palavra de Deus? Это согласуется со Словом Божьим или нет? Outra forma que Deus fala conosco Еще один способ, которым Бог говорит с нами, são impressões no espírito, sentimentos no nosso espírito. это ощущение нашего духа. Porque nós somos criados à imagem e semelhança de Deus. Потому что мы были созданы по образу E подобию Deus Божьему. é espírito. А Бог — это дух. Então, quando o Espírito vem sobre nós, И когда дух приходит к нам, ele mora no nosso espírito он живет в нашем духе. e ele fala no nosso И он espírito. говорит с нашим духом. Então, ele fala através dos sentimentos no espírito, И он говорит с нами чувствами. que não é uma voz, Это не голос,
mas é algo que eu sinto dentro de mim. но это что-то, что я чувствую внутри себя. Por exemplo, às vezes você sente que você não deve fazer algo, Иногда у вас есть такое чувство, что что-то я не должен делать. ou que você deve fazer algo, Или наоборот, вы должны что-то сделать. mas a Bíblia tem que ser o seu filtro. Но вашим фильтром в этом случае должна быть Библия. Isso está de acordo com a palavra de Deus. Если это согласуется с Словом Божьим, Outra forma que Deus fala conosco еще один способ, через который говорит Бог с нами, é através do nosso próprio espírito, это через наш собственный дух, que é a nossa consciência, а это наше сознание. que é aquela voz na sua cabeça Тот голос в вашей голове, que às vezes diz para você, который иногда говорит вам, isso não é o que Deus tem para você. это не то, что Бог уготовил для тебя. Isso não é o que Deus diz a respeito de você. Это не то, что Бог говорит о тебе. Mas tudo isso Но все это só vem com uma vida de oração приходит только через молитвенную e жизнь. com uma vida de busca a Deus. И когда мы живем, ища Бога. Porque lendo a Bíblia, eu vou conhecer quem Deus é. Потому что только читая Библию, я пойму, какой Бог. Quando eu leio a Bíblia, Когда я читаю Библию, eu sei o que Deus gosta e o que Deus não gosta. я понимаю, что Богу нравится, что Ему не нравится. E eu vou fazer aquilo que Ele gosta. И я не буду делать то, что Ему не Quando eu нравится. oro, eu estou conversando com Deus Когда я говорю с Богом, e eu estou tendo relacionamento com Deus. у меня это есть мои отношения с Богом. E um relacionamento com as pessoas, В отношениях с людьми você conhece o que ela gosta e o que ela não gosta, люди знают, что мне нравится, что не нравится. e você conversa bastante com ela. E você conversa muito com ela. И вы разговариваете много с этим E человеком. quanto mais você faz isso, mais você se torna íntimo. И чем больше вы общаетесь с человеком, тем больше вы его знаете. E com Deus é a mesma coisa. И с Богом то же самое. E por último, a última forma que Deus pode falar conosco, И еще последний способ, которым говорит Бог с нами, as duas últimas formas, desculpa, две последние формы, через которые говорит Бог с нами, através das circunstâncias. это через обстоятельства. Às vezes, muito raramente, Иногда, редко, não pode ser uma rotina na sua vida. жизнь наша не может быть постоянно одно и то же. Eu peço para Deus me direcionar pelas circunstâncias. И я прошу, чтобы Бог меня вывел из этой рутины через обстоятельства. E procuro entender se Deus está falando comigo И pelas пытаюсь понять, circunstâncias. говорит ли Бог со мной через обстоятельства. Eu pergunto, Deus, se for da tua vontade, Я спрашиваю, Бог, есть ли твоя воля? abra essa porta para mim. Если есть на это твоя воля, открой эту дверь Abre для essa меня. oportunidade para mim. Дай мне эту возможность. Mas se não for da tua vontade, Но если это не по твоей воле, feche qualquer porta закрой любые двери. e não me deixe ficar com dúvidas. И не дай мне сомневаться. Porque a minha vida é de Jesus. Потому что моя жизнь — это жизнь Бога. E eu entendo que Ele direciona a minha И я vida. хочу, чтобы Он направлял меня. E possivelmente a forma mais importante, junto com a Bíblia, И, возможно, способ, еще одна форма, одна из самых важных, так же, как и Библия, que é o próprio Espírito Santo falar conosco, чтобы сам Дух Святой говорил с нами, no nosso interior. внутри нас. É como se fosse uma voz na sua cabeça, Это словно голос в нашей голове. mas é uma voz diferente do que a voz da sua consciência. Но это другой голос, отличный от того, который голос нашей совести, нашего сознания. A voz da sua consciência parece com a sua voz natural, Потому что голос вашего сознания — это словно ваш собственный голос. mas a voz do Espírito Santo é diferente. Но голос Духа Святого другой. Tem mais autoridade. У него больше власти. E é uma voz forte, Это сильнее. mas também pode ser suave. Но в то же время он может быть более мягким. Mas tudo isso Но все это só é possível através da oração. возможно становится только через молитву. Porque se eu mostro para Deus que eu tenho interesse no relacionamento, Потому что если показываю Богу, что я хочу с Ним отношений, Ele vai corresponder. Он будет мне отвечать взаимностью. E Ele só age Он действует только тогда, na medida que eu ajo. он действует ровно столько, сколько действую я. Se eu vou agir, por exemplo, se eu agir 10%, Если я буду действовать только на 10%, Ele vai corresponder 10%. Он мне даст ответ на 10%. Se eu agir para orar buscando a Deus 50%, Если я буду искать Бога на Ele vai 50%, corresponder 50%. на те же 50% Он мне будет отвечать. Mas Deus quer falar comigo e com você. Но Бог хочет говорить и со мной, и с вами. Ele só respeita a nossa escolha. Но Он уважает наш выбор. Então, para finalizar, И чтобы подвести итог, resumidamente, nós vimos que Deus quer fazer através da sua igreja, мы видим, что Бог что-то хочет делать через свою como Ele церковь, fez ao longo dos anos. как Он это делал на протяжении многих лет. Mas Ele precisa de pessoas que se disponibilizem, Но Ему нужны люди, которые готовы, que não só falem eis-me aqui, которые говорят не только «вот я», mas que vivam uma vida que diga eis-me aqui. но чтобы у них жизнь говорила о том, что «вот я». Assim como essas igrejas,
как вот в этих церквях, Deus quer fazer nesta igreja, Он хочет и в этой церкви действовать. Deus quer fazer através de você. Он хочет действовать через вас. Apenas uma pessoa Единственный человек. é suficiente para começar todo um avivamento. Для того, чтобы началось возрождение, достаточно и одного человека. Basta você se disponibilizar. Достаточно, чтобы вы сказали, что вы готовы. Mas se eu quero viver algo que ninguém vive, Если я хочу пережить что-то, что никто не переживал, eu preciso fazer o que ninguém faz. я должен сделать что-то, что никто не делал. Eu preciso plantar o que ninguém planta, Я должен посеять что-то, что еще никто не para посеял, que eu possa colher o que ninguém está чтобы я colhendo. смог пожать то, что еще никто не собирал. Então, se eu gasto a minha vida como todo mundo gasta a vida deles, И я, se eu passo o meu tempo если quando я todo провожу mundo passa o tempo свое deles, время, свою жизнь точно так же, как проводят ее все, eu vou ter o mesmo resultado que у os меня будет тот outros. же самый результат, как и у других. Mas se eu quero ter um resultado diferente, Но я хочу другой результат. eu invisto o meu tempo de maneira diferente Поэтому я инвестирую свое время другим способом, no relacionamento. в отношениях с Богом. Você precisa entender a sua identidade И вам нужно понять, кто вы. e entender que a intenção do seu coração interessa para Deus. Вам нужно, чтобы намерение вашего сердца действительно было приятно Богу.